И даже врачи говорили, это чудо, ты один на миллион. А я отвечал, ну знаете, Бог так действует. Думаю, люди очень удивляются, когда узнают, что многие не знают о вашей вере в Иисуса Христа. Вы основали центр для молодежи под названием «Твердая скала», где вы действительно пытаетесь помочь людям изменить свою жизнь, направить их к Богу. Вы этого не скрываете. Так кто для вас Иисус Христос? Он — основа всего. Он — сама жизнь. Он — свет. Он притягивает к себе. Он — свет, и тебя тянет к этому свету. И это невозможно объяснить словами. Знаете, это происходит в сердце, когда ты вдруг осознаешь, кто это. И ты понимаешь, Боже мой, я недостоин, я не заслуживаю. Я недостоин даже говорить об этом. Я недостоин. Но все равно заплатив за нас. Мы никогда не сможем отплатить за это. Мы недостойны. Он знал мое имя. И я подумал, как я могу не верить в это? Это меняет твое сердце. Теперь, когда ты стал христианином, ты можешь играть в рок-н-ролльной группе, но следуй за мной. Но если бы мне нужно было расставить по порядку то, что для меня важно, то Элис Купер был бы где-то на 5-м месте. Когда вы ответите на этот вопрос? Когда вы примете решение и начнете осознавать, как милостив к вам Господь и сколько благодати вам даровано. Вы сказали, что Элис Купер у вас на 5-м месте. А кто на 1-м, 2-м и 3-м? Ну, я думаю, что на 1-м месте у меня отношения со Христом. И, конечно, моя семья. Те мои родные христиане. Знаете, когда люди спрашивают меня, кто я такой, я отвечаю, во-первых, я дитя Божье, а во-вторых, я играю в рок-группе. Знаете, я не говорю, я Элис Купер, рок-певец, и я христианин. Главное то, что я дитя Божье. А еще я рок-певец, и я занимаюсь вот этим, и я отец, и я муж. Вот в таком порядке, я думаю, и складывается то, кто ты есть на самом деле. Я думаю, что если в вашей жизни нет Господа, вы всегда будете пытаться заполнить эту пустоту чем-то. Это будут либо наркотики, либо Феррари, либо дома, либо жены, либо что-то еще. Либо слава, но вы никогда ее не добьетесь. Потому что в нас есть что-то, что с самого рождения стремится воссоединиться с Богом. И даже если ты это отрицаешь, ты ищешь именно это. И тогда они начинают думать, вот в чем суть. Я стану буддистом. Я стану вегетарианцем и буду заниматься йогой. Я стану таким. Они перебирают все варианты, но так и не находят ответа. И последнее, что они рассматривают, это Бог. Потому что когда ты говоришь, Боже, ты мой Бог, ты мой Спаситель, ты должен держать ответ перед Ним. Люди не хотят отказываться от своего «я», которое они считают божественным. Да, от того «я», которое они контролируют. Я сам управляю своей жизнью. Я стал алкоголиком и наркоманом не просто так. Я не знал, что это не просто так, но я не знал, что Бог собирался это использовать. Теперь я могу прийти в любое место и поговорить с детьми о наркотиках и алкоголе. И они не скажут, да что ты в этом понимаешь? Да, ты был там. Я перепробовал все. Да, я был там. Я чуть не умер от всего, что делал. Теперь я могу говорить, исходя из собственного опыта. Думаю, Бог использовал мой алкоголизм и наркотическую зависимость и сказал, я смогу использовать это позже. Я сижу и думаю, я понятия не имею, почему Он оставил меня в живых. Да. Если не считать того факта, что теперь я могу говорить об этом и воздать Ему должное. Неудача может обернуться удачей, и Бог может использовать ее. А вы говорите, исходя из собственного опыта. И у вас одна из самых удивительных историй, которые я когда-либо слышал. Так что, возможно, прямо сейчас вас слушает кто-то из молодых. И они почти в таком же положении, как вы, или, может быть, они в таком же положении, в каком были вы, когда сидели в той комнате, занавешивали окна платьями и были на грани. У вас был кокаин и пистолет. Что бы вы сказали этому человеку? Вот что вам нужно сделать. Во-первых, я не знаю ни одного наркомана, который бы сказал, отличная идея. Я не знаю ни одного алкоголика, ни одного рок-музыканта, ни одного актера, ни одного человека, о котором вы когда-либо слышали, кто бы сказал, хорошая идея. Это самое бессмысленное занятие на свете. Я думаю, что дети, глядя на наши проблемы с наркотиками, могут сказать себе, я не хочу в это ввязываться. Я бы сказал им вот что. Когда услышишь стук в дверь, открой ее. Если в твою дверь стучится Господь, открой. Это лучшее, что ты можешь сделать. Я пришел для того, чтобы имели жизнь и имели с избытком.
Знаете, в Священном Писании Господь говорит: «Вот я предлагаю тебе жизнь и смерть, благословение и проклятие. Избери же жизнь». Так что это выбор. Но мне нравится, что дальше в этом стихе говорится: «Избери жизнь». Господь как будто говорит: «Хорошо, это проверка. Вот правильный ответ. Сделай этот выбор». Но решать нам не так ли? Он не станет заставлять нас верить в то, что нам не нужно возвращаться к Господу. Ты мог бы продолжать идти прежним путем и, честно говоря, мог бы стать героем еще одной трагической рок-н-ролльной истории. Я был близок к этому, как никто другой. Да. Когда я попал в больницу, врач сказал: «Я даю тебе месяц, а потом ты присоединишься к своим друзьям». Потому что, нельзя так издеваться над своим организмом. А я еще и гастролировал. Бог сделал для меня исключение, понимаете? Он сказал: ты прославишься этим, но потом перестанешь так делать. Люди посмотрят на это и скажут: вау, есть надежда, я смогу выбраться из этого. Но в какой-то момент жизни, когда ты лежишь в кровати в Уичито, в автобусе для гастролей, ты задаешься вопросом: что это? Неужели это все? Неужели это все, что есть? Есть такая песня: «Is that all there is?» Неужели это все? Потому что не может быть, чтобы это было все. Должно быть что-то лучше. И я думаю, что именно тогда ты начинаешь слышать, как Господь стучится в твою дверь. Потому что, знаешь, на этой планете нет никого. В чью дверь он бы не стучался. Знаешь, ты ведь там сказал, что у нас есть выбор. Продолжать ли нам стремиться к мирским благам? Ищите меня и найдете, стучите и отворят вам. Христос на кресте — это самая драгоценная жертва, и в ней наше искупление. Он был совершенной жертвой. Мы не можем принести жертву лучше, чем Сын Божий, который умер за нас, понимая наши грехи. Мы никогда не сможем отплатить за это. И как только вы это осознаете, вы соединитесь с Господом. Он поселится в вашей душе. И теперь Он с вами каждую минуту. Так, искупление — это принятие этого и признание: Господь, Ты прав.